Рад приветствовать здесь с нами посла России в США Джона Тефта, оправившегося, я надеюсь, после эвакуации из посольства. С удовольствием предоставляю ему слово, собственно, ему и карты в руки. Прошу. Ну, США в России, да. Thank you. I thought I had a new job. Спасибо. Мне показалось, что у меня теперь новая должность. Thank you for inviting me tonight. I'm going to speak in English so that I don't torture you with my Russian, because I'm going to read for you a blog that we have written that will be published in honor of July the 4th, our national day. And it's about the United States, it's about Russia, and it's about human rights. Спасибо за возможность принять участие в пионерских чтениях. Я не буду мучить вас моим русским. Мне бы очень хотелось бы сказать о том, что скоро мы будем отмечать День независимости, и моя колонка посвящена этому событию. When I arrive at the U.S. Embassy in Moscow every morning, I walk past a statue of the first United States envoy to Russia, John Quincy Adams. It is a humbling experience. His father, John Adams, was a signer of the Declaration of Independence and our country's second president. And John Quincy Adams later went on to become the sixth president of the United States. Каждое утро, когда я приезжаю в посольство, я прохожу мимо памятника Джону Квинси Адамсу, первому посланнику США в России, и вспоминаю о величии этого человека. Его отец, Джон Адамс, был в числе тех, чья подпись стоит под Декларацией независимости. Он также был вторым президентом нашей страны. А Джон Квинси Адамс позднее стал шестым президентом Соединенных Штатов. Each morning that statue reminds me of two things. First, the values on which the United States was founded, the self-evident truth that all men are created equal and endowed by their creator with certain inalienable rights. Second, I'm reminded of the longevity of our nation's relationship with Russia. Adams was our first minister in Petersburg back at the beginning of the 19th century. And since then, the United States and Russia, the Soviet Union and Russia, have maintained an official relationship, at times turbulent, at other times calm, but always challenging for more than 200 years. Каждое утро этот памятник служит мне напоминанием о тех ценностях, которые лежат в основе Соединенных Штатов, об очевидных истинах, что все люди созданы равными и наделены Творцом определенными неотъемлемыми правами. Это напоминание и о долговечности наших отношений с Россией. Вот уже более 200 лет США и Россия поддерживают дипломатические отношения, когда бурные, когда спокойные, но всегда требующие напряжения сил. Most Americans will acknowledge that living up to the high ideals which are contained in our Declaration of Independence and in our Constitution, it's a constant challenge. We're not always successful, and we readily acknowledge our mistakes. Our struggle with civil rights is a perfect example of both our weaknesses and our ability to overcome them. As President Obama said recently, at the 60th anniversary of the March in Selma, and here I'm quoting, "What greater expression of faith in the American experiment than this? What greater form of patriotism is there than the belief that America is not yet finished, that we are strong enough to be self-critical, that each successive generation can look upon our imperfections and decide that it is in our power to remake this nation to more closely align with our highest ideals." Большинство американцев согласятся с тем, что соответствовать высоким идеалам, обозначенным в нашей Декларации независимости и Конституции, дело непростое, требующее постоянных усилий. Нам не всегда сопутствует удача на этом пути, и мы охотно признаем свои многочисленные ошибки. Наша борьба в вопросах гражданских прав – отличный пример как наших слабостей, так и нашей способности преодолевать их. Как сказал этой весной
в 60-летнюю годовщину марша в Сельме президента Обама, существует ли более яркое проявление веры в американский эксперимент, существует ли более высокая форма патриотизма, чем вера в то, что Америка еще не достигла своего совершенства, что мы достаточно сильны, чтобы позволить себе самокритику, что каждое последующее поколение может посмотреть на наши недостатки и решить, что мы можем сделать, чтобы наша страна стала ближе к своим высшим идеалам. No political system is perfect. Pursuing freedom and upholding human values is a task that is never completed. It requires constant vigilance, continuing efforts by citizens and governments alike. It also requires governments, my own included, to constantly work to meet our international obligations to respect universally recognized human rights. Совершенных политических систем не существует. Отстаивание свободы и сохранение человеческих ценностей – задача, которая не может быть выполнена до конца. Ее решение требует постоянного внимания и непрерывных усилий как от граждан, так и от правительства. Она также требует от правительств наших стран, включая правительство моей страны, постоянной работы с целью выполнения своих международных обязательств уважать общепризнанные права человека. Working to instill these values in international society has been a part of American diplomacy in general and of our relationship with the Soviet Union and Russia in particular for many, many years. In 1948, the Soviet Union and the United States both signed the United Nations Universal Declaration of Human Rights and pledged to achieve the promotion of universal respect for the observance of human rights and fundamental freedoms. In 1975, the United States and the Soviet Union signed the Helsinki Final Act of the Conference on Security and Cooperation in Europe, which included many human rights commitments and which later evolved into the Organization for Security and Cooperation in Europe. На протяжении долгих лет работа по привитию этих ценностей в международном сообществе была одним из основных элементов наших отношений с Советским Союзом и Россией. В 1948 году Советский Союз и США подписали Всеобщую декларацию прав человека ООН и публично обязались содействовать всеобщему уважению и соблюдению прав человека и основных свобод. В 1975 году в Хельсинки Советский Союз подписал заключительный акт Совещания по безопасности и сотрудничеству в Европе, содержавший обязательства в области прав человека. Позднее СБСЕ было переименовано в ОБСЕ. Obviously, there's been ongoing, sometimes heated dialogue between the Soviet Union and later Russia and the United States on how best to protect and support these human values. But the Soviet Union and its successor states all made the commitment to improve human rights. Очевидно, что мы постоянно вели и ведем диалог, подчас острый, сначала с Советским Союзом, а теперь с Россией о том, как лучше защищать и поддерживать эти человеческие ценности. И Советский Союз, и его государства-преемники взяли на себя обязательство работать над улучшением ситуации в области прав человека. I also want to underscore on this important anniversary the importance of maintaining a long view on U.S.-Russian relations. Today's strains on those ties should be analyzed in the perspective of more than two centuries. Just as the embassy's Adams statue reminds me every day of the depth and breadth of U.S.-Russian relationship, I hope that Russians will also think in the longer term, beyond the current tensions, to moments in our joint history in which we shared common goals, and to moments in our future where we can, in President Obama's words, work with Russia, that is a Russia that is thriving on behalf of its people, that can once again engage with us in cooperative efforts around global challenges. В завершение я хочу подчеркнуть важность учета долгосрочной перспективы в российско-американских отношениях. Анализируя напряженность в отношениях сегодня, не следует забывать о 200-летней истории нашего взаимодействия. Подобно тому, как памятник Адамсу каждый день напоминает мне о масштабах
американско-российских отношений. Я надеюсь, и россияне смотрят на долгосрочную перспективу, выходя за рамки нынешней напряженности, обращаясь и к прошлому, когда нас объединяли общие ценности, и будущему, когда мы сможем сотрудничать с Россией, которая, как сказал президент Обама, будет процветать на благо своего народа и вновь вернется к совместной борьбе с глобальными вызовами. So on this 239th anniversary of our Declaration of Independence, Americans extend our best wishes to the Russian people and to people around the world with the hope that all of us will be able to enjoy the freedoms that are the birthright of every human being. В эту 239-ю годовщину подписания нашей Декларации независимости американцы передают наилучшие пожелания россиянам, равно как и людям во всем мире, в надежде, что все мы сможем пользоваться теми свободами, которые относятся к неотъемлемым правам каждого человека. Спасибо большое. Спасибо. Ну, знаете, было бы, честно говоря, обидно вот так просто взять и отпустить вас. Если вы не против, я думаю, что, может быть, у кого-то возникнет желание задать вопрос господину Тефту. Я, например, мог бы начать, с вашего позволения. Я хотел спросить, вот вы уже все-таки довольно-таки продолжительное время живете в Москве. Скажите, пожалуйста, вот вы разделяете мнение, что Россия является угрозой миру, ну вот наравне с вирусом Эбола, например? Если я не ошибаюсь... Такое мнение высказал как раз президент Обама, или опять все не так цитируют? I would not use that term. Я никогда бы не сказал то, что сказали бы вы. But I think, to be honest with you, many Americans believe that what Russia has done in Ukraine is a very, very serious threat. Not just Americans, many Europeans. Но то, что сделала Россия в отношении Украины, это представляет, многие американцы считают, представляют большую угрозу. That's why it's so important that we find a way through the Minsk agreement, whatever, to stop the killing, to stop the violence in Donetsk, in the Donbass, and to restore Russian and Ukrainian relations to a good standard, to restore the friendship between the Russian and the Ukrainian people. Поэтому так необходимо следовать Минским договоренностям и остановить кровопролитие на Украине, чтобы восстановить отношения России и Украины. Спасибо. And to restore American and Russian friendship and European and Russian friendship as well. А также восстановить дружбу между Россией и США и Европой во всем мире. Спасибо. А мне кажется, она еще не так уж и потеряна, эта дружба.